Понятно. Пока-пока. Купайтесь. Еще время немножко есть, часок у нас. И сегодня мы прощальный заплыв делаем и выплываем домой, уезжаем. Ты себе друга нашла, да? Как тебя звать? Артем. Артемка. А ты когда уезжаешь? Сегодня. Тоже сегодня же уезжаешь? Все, Артемка с Камилой уезжают, с Каролиной. Жалко, что первый заезд у нас не успели построить детскую площадку, вот ее... Привезли уже, здесь будет деткам веселее, конечно. Сегодня буду, да, здесь выставлять. Но ничего. Так все было хорошо, отлично. Отдых нам практически понравился. Солнышко, волны. Все было хорошо. Музыка всегда нас веселила до вечера, до ночи прямо. Купались в бассейне обычно вечером. Запрещают купаться, а тут до самой ночи можно плавать. Молодцы. Что, Королюсечка? Что, Артем? Говори. Что ты хотел сказать? Я хотел сказать, у нее канал вообще супер. Я смотрю вас, кстати. Да? Ну все, смотри. Все, давай. Пока, говори. Всем пока. Ты тоже уезжаешь, всем пока. На море понравилось тебе, Артемка? А? Волн не боялся вчера? Воды? Волн на море. Нет. Нет? Волны просто офигенно. Да, девчонкам тоже понравились. Я вот по волнам каталась. Понятно. Пока-пока. Купайтесь. Еще время немножко есть, часок у нас. Мамочка уже загорают в тенечке с папочкой. Купаться уже им не хочется, да? Уже чемоданное настроение. А вот и наша Камилочка только проснулась, а еще не успела к бассейну прийти, да? Тебе понравилось отдыхать? Да, 638. Жарко, солнце. Ну все, купаться сейчас идешь, скупнуться еще? Не хочешь? Ну выходи сюда. У нас балкончик классный, да, тут прелесть в тенечке. Обалденный. Ну все, пока, всем пока. Пока-пока.